Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Hare Krishna, chers dévots, nous continuons d'étudier Srimad Bhagavatam, 3e chambre, 9e chapitre, à partir du verset 35. Харе Кришна, дорогие преданные, мы продолжаем изучение Шримад Бхагаватам, 3-я песня, 9 глава, начиная с 35 стиха. Ришимадьям навадхнати папиям ствам раджогунаха янманомай нирбадхам раджа самсриджатупите. Traduction. Tu représentes le Rishi originel, et comme ta pensée se trouve toujours fixée en moi, les pernicieuses influences de la passion n'auront jamais d'emprise sur toi, et ce malgré le fait que tu t'emploieras à engendrer divers êtres. Teneur est porté par sa divine grâce, Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Brahma avait reçu la même assurance dans le 2e chant, au 36e verset du chapitre 9. Parce qu'il est ainsi favorisé par le Seigneur, ses desseins et ses plans s'avèrent tous infaillibles. Si on le voit parfois confondu, comme dans le 10e chant, lorsqu'il contemple l'œuvre de la puissance interne du Seigneur, ce n'est toujours que pour lui permettre de progresser dans le service divin. Arjuna de même semblait égaré, mais comprenons bien que l'égarement d'un pur dévot du Seigneur est spécifiquement destiné à le faire évoluer dans la connaissance du Seigneur. Перевод. Ты первый из риши, и поскольку твой ум всегда сосредоточен на мне, греховная гуна страсти не осквернит тебя даже тогда, когда ты будешь производить на свет многочисленное потомство. Комментарий его божественной милости Бхактивиданта Свами Прабхупад. То же самое Господь обещает и Брахме во 2-й песне Шримад Бхагаватам. Это благословение Господа делает все планы и проекты Брахмы совершенными. Даже если порой Брахма и бывает введен в заблуждение, как в эпизоде, описанном в 10-й песне, причиной его заблуждения является деятельность внутренней энергии Господа. И в конечном счете это заблуждение помогает ему совершенствоваться в своем трансцендентном преданном служении Господу. Аналогичный случай произошел с Арджуной. Любые заблуждения чистых преданных Господа помогают им еще глубже постичь Господа. Ce verset est très important dans cet épisode. Этот стих очень важен в течение этого эпизода. Krishna dit à Brahma que je sais que tu veux multiplier la population de cet univers. Кришна говорит Господу Брахме: я знаю, что ты хочешь приумножить население этой вселенной. Cet univers au départ était vide. Изначально эта вселенная была пуста. Et Brahma commençait à créer les êtres vivants, pas pour ne pas rester seul. И Господь Брахма начал творение живых существ не для того, чтобы прекратить свое одиночество, mais parce qu'il pensait que le corps humain permet d'atteindre la vérité absolue. но потому что он считал, что человеческое тело предоставляет возможность живому существу достичь высшей истины. Mais Brahma a créé aussi d'autres types de corps, comme les microbes, insectes, les herbes, les animaux, etc. Но также Господь Брахма создал другие живые существа, другие тела, как микробы, насекомые, растения, животные. Pour que les personnes puissent évoluer dans samsara et atteindre la forme humaine. Чтобы каждое живое существо получило возможность развиться по кругу сансары и дойти до человеческого тела. Donc Brahma, comme nous avons déjà cité plusieurs fois, c'est un être très très puissant. Господь Брахма, как уже было сказано ранее, это
живое существо. Могущество. Нет, не живое существо. Могущественное живое существо. Живое, можно так назвать? Конечно. Это очень могущественное живое существо. Krishna тоже. Et il pouvait en fait engendrer les êtres vivants à travers son mental. И он мог зачинать живых существ через свой ум. En réalité, la conception d'un enfant se passe à travers le mental. На самом же деле зачатие ребенка происходит через ум. Mais pour donner la suite, pour que cette conception prenne la forme tangible, il faut savoir comment accéder, comment créer ce lien entre le mental et l'énergie matérielle. Но для того, чтобы у этой формы в уме, которая разродилась в уме, появилась какая-то форма, осязаемая форма, то нужно, чтобы обладать знанием, чтобы воссоединить этот образ умственный с материальной энергией. Donc, la création de Brahma, c'était pas comme ça. Il ne prenait pas les protéines, les érythrocytes, je sais pas, etc. Il mélangeait. Non. Форма творения Господа Брамы не напоминала простого ученого, который берет белки, эритроциты, соединяет их вместе, и что-то из этого получается. Dans l'intellect de Brahma, Krishna a déjà mis le programme de la création des êtres organiques. В интеллект Господа Брамы Кришна уже поместил само понятие и способность создания живых органических существ. Donc à travers la méditation, il transformait son mental en être vivant. Son mental. И таким образом через медитацию он преобразовывал свой ум в живое существо. Nous, on a l'idée de conception d'un enfant. У нас уже есть идея и понятие зачатия ребенка. Cette idée peut mûrir dans notre mental à tel point qu'on peut le voir, son sexe, ses traits de caractère, son âge, etc. Mais on a un seul moyen, c'est à travers de la relation sexuelle. У нас в уме мы можем уже зачать ребенка, то есть полностью создать его образ, цвет волос, кожи, какой у него будет пол и так далее, даже характер. Но для того, чтобы зачать его в физическом плане, необходимо путь половых отношений. Tandis que pour Krishna ou bien pour Brahma, c'était pas nécessaire. В то время как ни Кришне, ни Господу Брахме это не было необходимо. Brahma a créé les Prajapati. Господь Брахма создал Праджапати. En fait, ceux qui devaient multiplier le nombre des êtres vivants dans cet univers. Это те живые существа, которые могли размножить себе подобных живых существ. Les premiers Prajapati, ils arrivaient aussi comme Brahma, créer les êtres vivants à travers le mental. Самые первые Праджапати могли зачинать других живых существ, как и Господь Брахма, через ум. Par exemple, le Prajapati Daksha, dans sa méditation, il pouvait engendrer les fils par 10 000 d'un seul coup. К примеру, Праджапати Дакша мог зачать через свой ум одновременно 10 тысяч живых существ, сыновей. C'est pas aussi facile comme on imagine. Это не так просто, как может показаться на первый взгляд. Mais il faut avoir l'autorisation de Krishna. Но нужно иметь на то позволение Шри Кришны. Mais pour que Krishna nous initie dans ce genre de création. Чтобы Кришна нам дал инициацию и позволение на подобную деятельность. Donc,
Brahma lui-même, il a eu cette initiation, en fait, et cette autorisation de créer les êtres vivants dans cet univers. Итак, Господь Брахма, ему была предоставлена такая возможность начинать жизнь в этой вселенной таким образом. En fait, dans la Bible, au départ, en fait, vous voyez comment Krishna a créé les êtres vivants à travers Brahma. Ça. В Библии описано о том, как Кришна создавал этот мир с помощью через Господа Брахму. Да? Donc, quand on a lu, par exemple, moi-même personnellement, quand j'ai lu que Dieu a créé Adam et Ève, j'ai tout de suite posé la question, comment? В тот момент, когда я прочел о том, что Господь создал Адама и Еву, мне задался первый вопрос сразу же, как Он это сделал? Parce que je connaissais seule voie, c'est la voie sexuelle, donc on doit avoir une femme et on doit avoir un homme pour engendrer les enfants. Потому что на то время у меня было единственное представление о том, как зачинать детей, то есть это через половые отношения, мужчина, женщина. Ou bien je connaissais aussi l'art plastique et je pensais, bon, on peut créer une sculpture de marbre, de bronze, mais là c'est beaucoup plus compliqué, les veines, les nerfs, etc. Либо еще было представление о том, как можно слепить скульптуру, но здесь уже человеческим телом все сложнее, потому что есть вены и остальные какие-то органы. Maintenant, en étudiant Srimad Bhagavatam, nous avons compris comment il a créé. Теперь, благодаря изучению Шримад Бхагавата, мы понимаем, как это было все создано. C'est un système beaucoup plus compliqué que nous avons dans l'ordinateur. Это система, которая гораздо сложнее наших компьютеров. Mais en tout cas, le plus important qu'on doit comprendre, qu'est-ce que c'est la création. В любом случае, самое важное, что нужно понять из всего этого, что же такое не созидание, творение. Dans le processus de la création, il y a plusieurs énergies qui participent. В процессе творения участвует множество разных энергий. L'énergie principale de la création, c'est Kriya Shakti. Основная энергия в процессе творения — это Крия Шакти, ainsi que Pushakti. а также Пу-Шакти. Mais aussi l'effet de Pushakti, ce qu'on appelle Rajaguna, la passion. Пу-Шакти также называют Раджагунас. Эффект Pushakti. Эффект от Пу-Шакти называют Раджагуна, страсть. Donc en fait, nous pouvons comprendre que l'effet de la création est toujours accompagné par la passion. И так из этого мы можем понять, что процесс творения всегда сопровождается страстью. Dans la Bhagavad Gita, Arjuna pose une question à Krishna. В Бхагавад-гите Арджуна задает вопрос Шри Кришне. Comment ça arrive que il y a des choses interdites ou que je dois pas faire et malgré tout, il y a une force qui me pousse le faire. Он задает следующий вопрос. Как так получается, что есть запрещенные вещи, которые нельзя не делать, и все-таки есть какая-то сила, толкающая меня на это? Et chez Krishna explique qu'en fait, cette force, cette puissance, c'est la passion qui est manifestée sous une autre forme, ce qu'on appelle la concupiscence. И тут Кришна объясняет, что эта сила, это страсть, которая проявляет себя в форме вожделения. Jésus-Christ aussi, dans l'évangile selon Marie, explique ça aussi. Иисус Христос также объясняет это в Евангелии от Марии. Il dit que la racine de toute forme de péché, c'est la concupiscence. Он говорит о том, что корень всех видов
грехов это страсть, разделение. En effet, l'homme peut pécher dans trois gunas, dans trois modes d'influence. И на самом деле человек может грешить в трех гунах, которые на него влияют. Il y a le péché dans l'ignorance. Есть грех в невежестве, Il y a le péché dans la passion страсти, et il y a le péché dans la vertu. а также грех в благости. Ah, je vois vos sourires. Ok, dans la passion et l'ignorance, on peut comprendre, mais comment on peut pécher dans la vertu? Я уже вижу вопрос на ваших лицах. Так понятно, как в невежестве и в страсти, но как же можно грешить в благости? Dans celui qui fait le péché dans l'ignorance, c'est un péché, on peut dire, innocent. Тот, кто грешит в невежестве, этого человека можно назвать невинным грешником. Ouais. C'est un pécheur innocent. car il le fait parce qu'il ne sait pas qu'il ne faut pas faire ça. Так как он совершает этот поступок, не зная того, что нельзя этого делать. Par exemple, il ne sait pas que manger de la viande, c'est un péché. К примеру, он может не знать, что потреблять пищу мяса – это грех. Ou par exemple, être stupide, c'est un péché. К примеру, быть идиотом – это тоже грех. C'est vrai. C'est les écrits sacrés qui disent. В Святых Писаниях написано все это. Donc, comment on peut être un pécheur dans la passion? Как можно быть грешником в страсти? C'est la forme d'un péché la plus dure. Эта форма греха самая тяжелая, самая Тяжелая. не тяжелая, Були не пробиваем. тяжелая. Je sais qu'il ne faut pas faire ça, et pourtant je le fais. Я знаю, что нельзя этого делать, и все же я это делаю. En plus, je regrette, et puis à la prochaine occasion, je la répète. И затем я делаю, сожалею об этом, и при следующем удобном случае повторяю. Ça, c'est la forme de péché le plus comment dire, contaminante. Это форма греха самая заразительная. Comment on peut faire un péché dans la vertu? Как же можно грешить в благости? En effet, la vertu dans le monde matériel, c'est pas une pure vertu. На самом деле благость в этом материальном мире это чистая, не самая чистая благость. En réalité, si vous voulez, même si on compare avec Shuddha Sattva, la pure vertu qui est dans le monde spirituel, c'est presque deux choses différentes. На самом деле, даже если сравнивать с Шутха Саттва, то есть с чистой благостью духовного мира, то это совершенно разные вещи. Comme la couleur de ce papier. Как цвет этой бумаги. Si je vous pose la question, c'est quelle couleur? Vous allez dire blanc. Если спрашиваю, какой это цвет, скажете белый. Mais si je pose un papier blanc à côté, vous allez voir que c'était pas blanc. А если я положу этот конверт рядом, вы же скажете, что вы заметите, что это не белый. Donc, mais ça passe pour un blanc. Но все-таки проходит за белый. Pareil, la vertu dans le monde matériel passe pour un vertu, mais c'est pas un vertu. Также и благость в материальном мире может пройти за благость, но это не самая настоящая благость. Car il y a toujours dedans, il y a un peu d'ignorance et un peu de passion. Так как всегда будет примешано немного страсти и невежества.
l'ignorance dans la vertu nous fait penser que nous pouvons être heureux dans ce monde matériel. Невежество в благости может нас заставить думать о том, что мы можем стать счастливыми в этом материальном мире. Que nous pouvons régler les problèmes de ce monde par nos efforts. И что проблемы этого мира можно решить нашими усилиями. Par exemple, on va inventer une loi qui va interdire ceci ou cela. К примеру, можно будет принять закон, который запретит то или это. Ou on va changer le président et tout ira bien. Или сменим президента, и все наладится. Ou si on lit plus, on va tout comprendre et tout ira bien. Если мы будем больше читать, то все поймем, и все тогда наладится. Donc ça c'est un péché dans la vertu. Таков пример греха в благости. Parce que pourquoi c'est pécheur? Parce que nous sommes dans une illusion, on entraîne les autres dans la même illusion. Et comme cela, on empêche leur croissance spirituelle. Почему это греховно? Почему это? Потому что мы находимся в иллюзии и при этом еще и затягиваем других в эту иллюзию, которая впоследствии затормозит их развитие духовное. Dans la vertu, on peut dire que nous n'avons pas besoin de Dieu, en fait. В благости мы можем даже сказать, что нам Бог и не нужен. Hein? Juste, il faut être gentil, Нужно всего лишь быть хорошим человеком, добрым, poli, вежливым, penser aux autres et ne pas être un égoïste. думать о других и не быть эгоистом. C'est tout, et tout le monde vivra bien. И все, от этого все будут жить счастливо. Ça, c'est une forme d'illusion dans la vertu. Это такова форма иллюзии в благости, En fait, qui freine le progrès spirituel. которая тормозит духовный прогресс. Voilà pourquoi c'est une activité pécheresse. Вот от чего эта деятельность греховна. En fait, une activité est considérée comme une activité pécheresse juste parce que ça empêche notre progrès spirituel. Деятельность можно назвать греховной, потому что в том случае, если она только потому, что она может тормозить духовный процесс какого-то живого Par существа. exemple, pourquoi il ne faut pas fumer К примеру, почему нельзя курить ou boire de l'alcool? или пить алкоголь? Parce que ça nous empêche d'évoluer spirituellement. Потому что нам это мешает духовному развитию. Vous pouvez dire, mais ça n'a rien à voir. Tu fumes et tu lis la Bible, c'est tout. Скажете, что тут общего? Можно курить и при этом Библию читать. Et en même temps, tu peux avoir un verre de whisky à côté de temps en temps. Можно еще стакан виски потягивать. Et aussi une belle femme sur les genoux qui te tient la Bible. И еще какую-нибудь красивую, соблазнительную женщину на колени, чтобы она Библию в руках держала. Donc Brahma était très intelligent. Господь Брахма был очень умен. Autrement dit, il est très intelligent. Другими словами, он до сих пор еще очень умен. Et son mental était complètement fixé sur Shri Krishna. Его ум полностью был сосредоточен на Шри Кришне. Et grâce à ça, en fait, il n'a pas commis des erreurs. И благодаря этому он не совершил ошибок. Hein, car il devait produire les enfants. Так как ему нужно было зачать детей. Et au moment de la conception d'un enfant, les parents se trouvent en pleine passion. И, как правило, родители во время зачатия ребенка находятся в полной страсти, поглощенной страстью. En fait, ce qui se passe dans une relation sexuelle, c'est très difficile de penser à Dieu. Что происходит, на самом деле, это во время полового акта очень трудно сохранять память, мысли о Боге. Chacun pense à son plaisir. Каждый думает о своем удовольствии. Et tout est fait, en fait, chaque mouvement, chaque pensée est dirigée pour prendre un maximum de plaisir charnel.
И все, абсолютно все, то есть каждое движение, каждая мысль, каждый вдох, все направлено на то, чтобы взять как можно больше телесного наслаждения. Et si on conçoit les enfants avec ce mental, И зачиная детей в подобном настроении ума, le mental égoïste concentré sur propre gratification de sens, эгоистичный ум, который сосредоточен полностью на удовлетворении своих чувств. donc un enfant est conçu aussi un égoïste, comme un égoïste. Точно так же и ребенок, которого его зачинают, он зачинается как эгоист. Vous pensez d'où est notre égoïsme? Вы скажете, откуда у нас эгоизм? C'est grâce à nos chers parents. Это благодаря нашим родителям, дорогим. Et peut-être ils ont encore bu un peu, Может, они еще немножечко выпили, peut-être ils ont fumé un peu, может, покурили что-то, peut-être ils étaient un peu fatigués может, они были уставшими, ou s'engueulaient un peu entre eux, а может, и поругались ou немного, ils regardaient les infos. или с новостей насмотрелись. Et au moment de la conception d'enfants, ils pensaient oh, tout devient trop cher. В момент зачатия думали, ой, как цены поднимаются. Et ce pauvre enfant est conçu très angoissé. И бедный ребенок рождается очень скованным. Ce que je dis, c'est la vérité. Hein, c'est comme ça. То, что я вам рассказываю, это правда на самом деле. Vous pouvez analyser en fait ça plus tard et vous allez comprendre que tout ce que je dis, c'est la vérité. Вы можете в дальнейшем это проанализировать, со временем вы увидите, что это правда. En effet, le processus de création, il nous excite. C'est un processus excitant. На самом деле сам процесс творения очень возбуждающий. Pourquoi? Parce que c'est quelque chose qui ressemble à la création divine. Потому что это что-то, что напоминает нам о божественном творении. Par exemple, il n'y a rien et du coup j'ai créé quelque chose. К примеру, ничего не существует, и тут я что-то творю. J'ai écrit une poésie. Я пишу стих. Cette poésie n'existait pas et maintenant ça existe. Еще вот этого стиха еще не существовало, а тут я его написал. Et c'est pas Dieu qui a créé, c'est moi. И это не Бог сотворил, а я. Hein? Et cet enfant, c'est pas Dieu qui a créé, c'est moi qui ai créé par mes propres efforts. И этот ребенок был создан не Богом, а мной, моими усилиями. Donc en effet, la passion nous rend aveugles. На самом деле страсть нас ослепляет. On est en train de присвоить, comment on peut dire? On peut s'approprier en effet ce qui vient de Dieu en fait. И все заканчивается тем, что мы присваиваем все то, что исходит от Бога. Tout ce qui est en effet la miséricorde de Dieu, on s'approprie et on fait passer comme si c'est notre mérite. И все, что исходит из Бога, мы присваиваем себе, и мы то, что было милостью Бога, становится для нас как нашими собственными заслугами. Ça c'est un péché. И это грех. Mais Krishna dit à Brahma, en fait, tu seras libre de ce péché. Кришна обещает Господу Брахме, ты будешь свободен от этого греха. Pourquoi? Parce que ton mental est complètement concentré sur moi. Почему? Потому что твой ум полностью сосредоточен на мне. Et plus tard, dans la conversation entre Vidura et Maitreya Muni, nous allons voir que Maitreya Muni dit brièvement un petit épisode de la vie de Brahma. В дальнейшем в разговоре между Майтрея Муни и Видура
будет сказано, будет упомянут эпизод из жизни Господа Брамы. Maitreya Muni brièvement dit que c'est vrai que Brahma a créé une fille et il était séduit par sa propre fille. Il a commencé à courir derrière elle pour avoir une relation sexuelle avec sa propre fille. Господь Брахма, Майтрея Муни рассказал о том, что Господь Брахма, когда сотворил дочь, настолько соблазнился ее красотой, что побежал за ней вдогонку для того, чтобы вступить с ней в половые отношения. Et Srila Prabhupada explique que dans cette honneur portée de ce verset, il explique que si un pur dévot fait quelque chose qui nous semble comme l'effet de trois gunas d'énergie matérielle, c'est pas l'effet de l'énergie matérielle. И в своих комментариях Шрила Прабхупада объясняет, что если чистый преданный совершает какой-то поступок, который нам кажется, что он под влиянием какой-то из этих трех гун, то на самом деле это не влияние материальной энергии. En effet, c'est l'influence de l'énergie interne. На самом деле это влияние внутренней энергии. Il y a deux énergies qui font l'effet d'illusion. Есть два вида энергии, которые создают эффект этой иллюзии. Parashakti et Aparashakti. Это так называемый парашакти и апарашакти. Énergie interne et énergie externe. Внутренняя и внешняя энергии. Aparashakti, l'énergie matérielle, crée une forme d'illusion grâce à laquelle l'être vivant oublie de la personne suprême, Shri Krishna. Апарашакти или материальная энергия, она создает такую форму иллюзии, благодаря которой живое существо забывает о том, кто такое Верховная Личность Бога. Parashakti crée une autre forme d'illusion grâce à laquelle on crée un lien avec Shri Krishna. Parashakti. Парашакти же, в свою очередь, она создает такую иллюзию, благодаря которой создаются связи со Шри Кришной. C'est pour ça qu'on l'appelle Yoga Maya. Вот благодаря этому ее называют йога майя. Yoga, c'est le lien. Йога — это связь. Maya, c'est illusion. А майя — это иллюзия. Ça veut dire l'illusion grâce à laquelle on peut être lié à Dieu. То есть, другими словами, иллюзия, благодаря которой мы связаны с Богом. Cet incident sera bien étudié plus tard. On va bien analyser ce phénomène, pourquoi c'est passé. Этот случай в дальнейшем еще подробнее рассмотрим, мы узнаем, почему это произошло все. Et on va continuer à analyser le 35e verset. Мы продолжим анализ 35 стиха. En effet, celui qui atteint un bon niveau de la réalisation de soi, На самом деле, тот, кто доходит до хорошего уровня самореализации, il peut en effet utiliser ses sens sans les mettre en excitation. он действительно может использовать свои чувства, не возбуждая их. Par exemple, vous pouvez manger sans exciter la langue. К примеру, вы можете кушать, не возбуждая язык. Ou engendrer les enfants sans exciter les organes sexuels. Или, к примеру, зачинать детей, не возбуждая при этом свои половые органы. Qu'est-ce que ça veut dire une excitation? Что же такое возбуждение? Une excitation quand un organe commence à travailler dans un mode de fonctionnement qui n'est pas le sien. Это означает, что какой-то орган начинает действовать таким образом, что эта деятельность уже становится не его собственной. Par exemple, la langue. К примеру, язык.
Quelle est la fonction de la langue? Какова функция языка? Scanner la composition de la nourriture. Это сканирование составляющей, то есть состава еды. Hein? Et comme ça, quand on mâche bien, la langue scanne la nourriture, il envoie l'information bien précise à notre estomac. И когда мы пережевываем пищу, язык сканирует и отправляет информацию в желудок. Mais quand la langue est excitée, Но когда язык возбужден, on ne mâche plus correctement, on avale. мы уже больше не пережевываем, мы глотаем просто. Et la langue ne fait plus sa fonction, hein? Il scanne presque plus. И язык больше не в состоянии сканировать и не выполнять свою функцию. Il est juste fixé sur le goût, il dit encore, encore, encore. Он сосредотачивается на вкусе и просит еще, еще. Ok, ça c'est une excitation. Вот что такое возбуждение. Et ça concerne également à tous nos sens. И все это касается всех наших чувств. Quand les sens ne sont pas excités, ils s'arrêtent quand là où il faut s'arrêter. Когда чувства не возбуждены, они останавливаются на тот момент, когда это необходимо. La même langue, hein, quand elle n'est pas excitée, la langue s'arrête au moment quand l'estomac est déjà rempli jusqu'au niveau où il doit être rempli. К примеру, язык остановится в тот момент, если он не возбужден, когда желудок наполнен до своего необходимого состояния. La relation entre la langue et l'estomac, en fait, fonctionne bien. Потому что на самом деле отношения между языком и желудком хорошо работают. L'estomac dit c'est ok et la langue s'arrête, il refuse la nourriture par la suite. Желудок говорит все, хватит, и язык, соответственно, останавливается и не принимает. Mais quand la langue est excitée, hein, il mange, et l'estomac dit c'est bon, j'en ai marre. Но когда язык возбужден, желудок может кричать о том, что уже все, хватит, я набрался. Mais la langue n'entend plus rien, il continue. Язык больше ничего не слышит, и мы продолжаем есть. Essayez de contrôler votre langue en connaissant ce système de maîtrise. Попробуйте контролировать ваш язык, зная об этой схеме. C'est pas facile, mais c'est faisable. Это не просто, но возможно. Ok. Le verset 36. 36 стих. Bien que l'âme conditionnée ne puisse me connaître que fort difficilement, il t'est donné aujourd'hui de me connaître, car tu sais que je ne suis formé d'aucun élément matériel, et plus spécifiquement d'aucun parmi les 5 éléments grossiers et les 3 éléments subtils. Перевод. «Хотя обусловленным душам нелегко познать меня, тебе удалось постичь меня сегодня, ибо ты осознал, что во мне нет ни грамма материи, в частности 5 грубых и 3 тонких элементов». Krishna de la personne suprême est dans la catégorie Achintya. Кришна, Верховная Личность Бога, находится в категории Ачинтя, Inconcevable. непостижимая. Mais on peut le concevoir. Но это все-таки возможно его постичь. Petit à petit. Постепенно. C'est un travail éternel. Это вечная работа. C'est pas que plus on le connaît, il y a moins de choses à connaître. Не так, чтобы больше я знаю, о нем меньше осталось познать. Plus je le connais, infiniment il reste à connaître. Чем больше о нем знаю, тем бесконечней знание о нем. C'est pour ça que Krishna est dans la catégorie de inconcevable. Почему Кришна относится в категории непостижимого? Mais ici, Krishna dit à Brahma que tu as compris ma nature. Но тут Кришна говорит Господу Брахме: ты понял мою природу. Car tu as compris que j'ai rien de matériel en moi.
так как ты понял, что ничего материального во мне нет. Et il cite que je ne suis pas composé de 5 éléments grossiers et 3 éléments subtils. И он также упоминает, что он не создан из 5 грубых элементов и 3 тонких. Chaque être vivant dans ce monde matériel a un corps qui est composé de ces 8 éléments. Каждое живое существо в этом материальном мире создано из этих 8 элементов. Donc, 5 éléments grossiers, c'est la terre, l'eau, feu, air et espace. Каждый грубый элемент, каждое живое существо имеет тело, созданное из 5 грубых элементов, то есть это огонь, земля, воздух, пространство и вода. Ainsi qu'il y a 3 éléments subtils, c'est le mental, intellect et faux ego. А также 3 тонких – это ум, разум и ложное эго. Il y a encore beaucoup d'autres éléments, je ne vais pas tout citer. Есть еще много других элементов, но не буду все перечислять. Donc, tous ces 8 éléments sont nécessaires pour que l'être vivant soit perceptible. Все эти 8 элементов необходимы, чтобы живое существо было воспринимаемо. Par exemple, pour que nous soyons perceptibles avec les yeux, il faut qu'on ait dans notre corps du feu. К примеру, чтобы нас можно было воспринимать глазами, в нашем теле необходим огонь. Pour qu'on puisse avoir le goût, il faut que notre corps contienne de l'eau. А чтобы мы могли чувствовать вкус, нам необходима вода. Чтобы видеть. Да, чтобы видеть, да, я поняла уже это. Чтобы видеть самим. Ok? Donc, etc., etc. Et aussi, pour réfléchir, il nous faut le mental. Pour tout ce que nous avons réfléchi, gardé dans la mémoire, il nous faut un intellect. Et pour avoir une idée de soi-même, il nous faut un faux ego. Для раздумия, для мыслей нам необходим ум, для всего обдуманного и памяти нам необходим разум, и для идентификации с самим собой или восприятия самого себя нам необходимо ложное эго. Tous ces 8 éléments, en fait, c'est diverses transformations de l'énergie matérielle. Все эти 8 элементов – это все своеобразные трансформации в материальной энергии. Разнообразные. Parashakti ou Yoga Maya, c'est une énergie assez compliquée. Парашакти или йога-майя – это довольно сложная энергия. L'énergie interne. Внутренняя энергия. Car elle ne divise pas les éléments. Так как она не разделяет элементы. Par exemple, la terre, c'est pas un élément, l'eau, c'est pas un élément, l'air, c'est pas un élément, etc. dans le monde spirituel. К примеру, воздух, вода – это не какой-то элемент отдельный, ни огонь также не отдельный элемент. Okay? Tout est de Parashakti. Да, в духовном мире. Tout est de Parashakti de même matière. Вся парашакти, все, что она создает, создано из одной и той же материи. En fait, tout est de la conscience. Другими словами, все создано из сознания. Comme dans votre ordinateur, quand vous regardez, ou dans ce tableau, l'eau est faite de la peinture, les oies sont de la peinture, le ciel c'est de la peinture, les maisons sont de la peinture, tout est de la même matière. Как на картине, все и небо, и птицы, и земля, и вода, все создано из краски. Ça veut dire ils vont agir sur les agressions, sur l'intervention de l'extérieur, ils vont agir de la même façon. То есть, другими словами, любое внешнее проявление, на любое внешнее проявление они будут реагировать одинаково. Car ils sont tous de même élément. Так как они все созданы из одного элемента. Tandis que quand les choses sont de différents éléments, ils réagissent différemment.
Так как вещи, созданные из разных элементов, реагируют Par по-разному. exemple, cette table est faite de bois, je peux le brûler, mais si elles étaient de céramique, elles ne brûleraient pas. К примеру, этот стол из дерева сгорит, если его сжечь, а из керамики не будет. Mais dans le monde spirituel, si vous brûlez une table, Но в духовном мире, если сжечь стол, table ne brûle pas. стол не горит. Hein. Même si vous voyez comment cette table brûle, la table ne brûle pas parce que le feu ne sort pas de table. Le feu, c'est quelqu'un, hein, un autre être vivant qui apparaît à ce moment. Даже если вы видите, как стол горит, то огонь не сжигает стол. Это тоже личность, которая проявляет себя в этот момент. Okay. Donc rien ne disparaît. Ничто не исчезает. Hein. C'est très compliqué, je ne veux pas vous embrouiller, mais juste quelques éléments pour que vous compreniez que ce n'est pas identique. Не буду вас путать совсем, но я вам дам только несколько понятий, чтобы дать общее представление. Et Krishna dit que je ne suis pas composé de ces 8 éléments. И Кришна говорит, что он не создан из этих 8 элементов. En fait, pour réfléchir, je n'ai pas besoin d'un mental. То есть для размышлений ему не нужен ум. Pour avoir la mémoire, je n'ai pas besoin d'intellect. И чтобы была память, мне не нужен разум. Et pour avoir la perception de soi, je n'ai pas besoin d'un faux ego. И для восприятия себя мне не нужно ложное эго. Parce que je suis la source. Потому что я источник. En fait, il y a une ressemblance entre la source et de l'énergie qui sort de cette source. На самом деле есть сходство между источником и энергией, которая из него исходит. Mais ils n'agissent pas de la même façon, c'est ça la différence. Но действуют они не одинаково, в этом их разница. Par exemple, quand on dit, comme de la terre, il y a l'eau qui commence à couler. Oui, mais geyser, quand ça commence à couler. Родник. Родник. Non, ruisseau, c'est quand ça. Non, ruisseau, c'est ruisseau. La source. Ah, bref, la source. Oui, mais je ne voulais pas utiliser le même mot. Donc, imaginez la source d'eau. Представим источник воды. Donc, l'eau coule. Вода течет из него, Et ça devient un ruisseau. и это становится ручьем. Donc, cet ruisseau est né de la source. Этот ручей родился из источника. Donc, il est de l'eau. Он создан из воды. Mais la source aussi est de l'eau. Источник тоже из воды. Mais Это вода. on ne peut pas dire que c'est la même chose. Но нельзя сказать, утверждать, что это одно и то же. Источник. Parce que la source peut agir comme la source, mais le ruisseau ne peut pas agir comme la source. Потому что источник может действовать как источник, а ручей не сможет действовать как источник. Donc, dans toute position, Krishna, Dieu la personne suprême, il agit toujours, il agit comme la source. И в любой своей позиции, Кришна, в своем положении, Кришна всегда действует как источник. Il est l'énergie même, mais la source. Он сам по себе есть энергия, но в то же время это источник. Okay? Et nous, les êtres vivants, l'âme, c'est en fait le dérivé, en fait, ce qui sort de la source. И мы, души, мы как исходный, не исходный, а исходный продукт, который исходит из источника. Et nous allons rester éternellement comme l'énergie, comme le dérivé en fait de la source, ce qui sort de И la мы source. вечно будем оставаться как исходный продукт, производный из источника, производимый из источника. En effet, pour comprendre la vérité absolue, il ne faut pas inventer une méthode. На самом деле, чтобы понять высшую истину, не нужно выдумывать методов. Il faut juste suivre la méthode que la vérité absolue donne elle-même.
Нужно всего лишь следовать тому методу, который сама высшая истина нам дает. Si on refuse cette méthode, on pense que nous sommes encore plus intelligents que la vérité absolue. Если мы отказываемся от этого метода, значит мы считаем себя умнее, чем сама высшая истина. Krishna a donné cette méthode dans la Bhagavad Gita. Кришна дал в Бхагавад-гите этот метод. Mais nous, on dit non. Moi, je pense que... Но мы утверждаем, нет, я считаю, что... Et nous pensons qu'il y a une autre méthode. И думаю, что найдется другой метод. Si vous faites une étude comparative entre toutes les religions, Если вы хорошенько изучите, сравнительно изучите все Если религии, сделаете сравнительный анализ анализ. всех религий, vous allez voir qu'en effet, tous les grands saints, ils suivaient la même méthode, la méthode de service dévotionnel. вы заметите, что все великие святые действовали одному единственному методу преданному служению. Et pour servir, hein, il faut comprendre l'objet de bhakti, hein, l'objet de service dévotionnel. И чтобы преуспеть в преданном служении, то есть в бхакти, нужно понять объект, цель преданного служения. Et voilà pourquoi, en effet, nous nous adressons à bhakti, un service dévotionnel, qui est la meilleure méthode pour comprendre la vérité absolue. Вот почему мы обращаемся к бхакти, к преданному служению, чтобы постичь высшую истину. Car si on compte juste sur nos efforts mentaux, Так как если мы будем рассчитывать только на наши умственные усилия, peut s'éloigner vraiment très très loin de la vérité absolue. мы очень даже возможно, что мы далеко отдалимся от понятия, от познания высшей истины. Parce que notre mental, notre intellect se trouve sous l'influence de passion, ignorance et la vertu. Потому что наш ум и наш разум находятся под влиянием невежества, страсти и благости. Mais Krishna se trouve en dehors de passion, ignorance et vertu. А Кришна находится вне невежества, страсти и благости. Donc, autrement dit, avec le langage d'aujourd'hui, il faut appliquer le même logiciel. Другими словами, для этого необходимо применить такую же программу, программное обеспечение для постижения. Il y a des fichiers qui ne s'ouvrent pas avec tel logiciel. Есть такие документы, которые просто не откроются с неподходящей программой. Mais imaginez que vous dites non, j'ai pas assez cliqué, il faut cliquer encore et encore et encore, et peut-être ça va s'ouvrir. Вы представьте, что я применяю не ту программу и думаю, надо побольше понажимать на мышку, и тогда откроется. Et on continue à cliquer, cliquer, cliquer. Я все жму на клавишу. Ça s'ouvrira jamais, il faut juste changer le logiciel. А она все не открывается, а нужно на самом деле просто программу поменять. Donc, c'est ça la méthode. Таков метод. Hare Krishna. Харе Кришна. Vartan a posé une question importante, donc si vous n'êtes pas contre, je vais commencer par cette question. Вартхан уже задал вопрос важный. Хотелось бы начать, если вы не против, с этого вопроса. Plutôt, je vais commencer par la réponse. Да. Начнем с Si tu veux, ответа. Oui, si ça vous intéresse. Et il y a quelques jours, je lisais mes prières chrétiennes. Несколько дней назад я читал Мои христианские. христианские молитвы. Et il y a une phrase qui m'a frappé où l'un des saints pères arméniens dit, il demande à Dieu de le faire entrer dans, disons, dans la ligne nuptiale sainte. Comment?
dans le lit nuptial, nuptial, ça s'appelle. Moi, je connais pas. Свадебный Корабль. корабль святой. C'est le saint qui demande au Christ pour s'épouser, quoi. Et on parlait beaucoup de ça. Et voilà, dans les prières, maintenant, je vois souvent des trucs, des choses intéressantes. Et j'ai posé cette question, et c'est possible de traduire, parce que la question vient maintenant. Comment on peut vaincre l'idée de sexe dans l'union nuptiale avec Christ quand on est un homme? Vous comprenez la question? Par exemple, un jour, sœur Emmanuel, elle a déclaré à la télé, je me suis mariée avec Christ. Elle a déclaré, c'était extraordinaire ce qu'elle a dit. Mais elle est une femme, c'est possible. Et voilà, pour un homme par exemple, comment c'est possible? Comment vaincre l'idée de sexe, même quand c'est une question spirituelle? En fait, on comprend que c'est une question spirituelle. Mais quand même ça existe. Pour moi, personnellement, ça existe. J'arrive pas à le comprendre, même comprenant que c'est une question spirituelle. Mais c'est important pour moi, voilà. Et j'ai posé cette question à... Переводи. И в одной из книг святого из Армении я прочитала о том, как он попросил Христа принять его в супружеский союз, и как ему вообще возможно, особенно мужчине, превзойти и победить вообще само понятие секса, как пола, как пола, пардон. Я думала, речь идет о пола. Так как когда женщина объявляет о том, что Христос ее супруг, это понятно, как мужчине тогда в таком случае? Il faut qu'on recule un peu pour arriver à l'époque avant Jésus-Christ. Нужно отправиться в эпоху до Иисуса Христа. Où dans la tradition Vaishnava, on parlait de rasa, de 5 races. Когда в вайшнавской традиции речь шла о 5 расах. Rasa, c'est la forme des relations amoureuses avec Shri Krishna. Раса – это форма любовных отношений со Шри Кришной. Car l'amour se manifeste sous une forme. Так как любовь проявляет себя в какой-то форме. Donc il y a 5 types. L'amour conjugal. И так есть 5 видов. Супружеская любовь. L'amour paternel ou maternel. Любовь материнская или parentale. Родительская. L'amour amical. Дружеская любовь. L'amour entre le maître et le serviteur. Любовь между учителем и учеником. Нет. Maître, pardon, слуги и хозяина. Господина. Господина, да. Et aussi l'amour neutre. И нейтральная любовь. Mais comprenez bien, quand on parle de l'amour neutre, ça ne veut pas dire qu'elle est privée des sentiments. Но если речь идет о нейтральной любви, не стоит думать, что она лишена чувств. Donc, quand Jésus-Christ, âgé de 12 ans, a pris le chemin vers l'Inde, когда Иисус Христос в возрасте 12 лет отправился в Индию, en Inde, il a eu plusieurs maîtres spirituels, Diksha Guru, Shiksha Guru. В Индии у него было множество разных духовных учителей, Дикша, Шикша Гуру, qui ont lui enseigné la culture de rasa. которые обучили его этой культуре рас. Dans ses paroles, Jésus-Christ souvent cite mon Père qui est dans le cieux. В своих словах часто Иисус Христос упоминает об Отце на небесах. Souvent il dit le Fils de l'homme et le Fils de Dieu.
Сын человека и Сын Господа. Comme ça, indirectement ou directement, il explique sa relation avec Shri Krishna comme Vatsalya Rasa. Так, непрямым путем, прямым непрямым путем он объясняет свои отношения, упоминает о них, о том, что они в Ватсалия расе. Hein, dans la forme d'amour parental. В родительской форме любви. Mais Jésus-Christ a beaucoup enseigné ses disciples dans les races. Но Иисус Христос много обучал своих учеников в настроении рас. Ainsi que Jésus expliquait la création de l'univers selon les Védas, et aussi il expliquait le service dévotionnel. А также Иисус Христос обучил своих учеников понятиям создания мира в соответствии с Ведами, а также преданному служению. Mais ce qui s'est passé à partir du moment quand on voulait officialiser le christianisme, Но что произошло в дальнейшем, в тот момент, когда нужно было, захотели официально сделать эту религию официальной, il fallait la tailler selon le besoin de gouvernement. и нужно было ее обрубить в соответствии с необходимостью, нуждами государства. Et en fait, chaque État qui a accepté le christianisme comme la religion d'État a taillé à sa façon. Итак, каждое государство, которое приняло эту религию как официальную, обрезало и скорректировало ее по своим нуждам. Par exemple, les Arméniens ont fait les premiers à sa façon. Армяне, к примеру, первыми сделали это по своему, на свой лад. Les Romains à sa façon, les Russes à sa façon, les Français à sa façon, etc. Римляне по-своему, русские по-своему и так далее. Et petit à petit, après, au début du IVe siècle, il y avait le Concile universel. И затем в IV веке, когда был всемирный Вселенский собор. Вселенский собор. Donc ils ont essayé de, en fait, un peu arranger tout ce qui était coupé, etc., un peu standardisé. Было принято решение, что все, что было подстроено, обрезано, нужно было как-то все это стандартизировать и применить какие-то общие законы. Donc, en effet, la chose la plus grave qui était faite, c'était il fallait couper le lien de Jésus avec une autre religion. И самое страшное, что могли только сделать, это полностью обрезать связь Христа с любой другой религией. Donc il fallait que Jésus n'a aucun lien avec autre sagesse, autre religion. Необходимо было, чтобы у Христа больше не было никакой связи с другой мудростью, с другой религией. Donc il fallait mettre un copyright sur Jésus. Так нужно было поставить авторские права на Христа. Ainsi qu'il fallait changer l'image de Jésus. А также нужно было и само изображение Христа изменить. Le mystifier. Добавить мистики в него. Comme s'il n'y avait pas assez de mysticisme en Jésus. Как будто этой мистики было недостаточно. Donc pour pouvoir en fait contrôler le monde et les gens. Все для того, чтобы можно было контролировать мир и людей. Donc normalement l'évangile selon Matthieu racontait toute la vie de Jésus. На самом деле, согласно с Евангелием от Матвея, там описывается полностью жизнь Христа. Mais le 18 ans de Jésus a été bien coupé et enlevé. Но 18 лет из его жизни были вырезаны и спрятаны. Car ces 18 ans montraient comment il
il est allé en Inde, en Moyen-Orient, comment il a pris son enseignement, etc. etc. Потому что в эти 18 лет описывалось, как он отправился в Индию для того, чтобы получить знания, и как все это происходило. Donc ne pensez pas que c'était aussi facile couper ces 18 ans. Не стоит думать, что это было просто вырезать эти 18 лет. Parce que les gens qui connaissaient la version originale protestaient. Потому что люди, знавшие оригинал, протестовали против этого действия. Qu'est-ce qu'on faisait avec ces gens-là? И что нужно было с этими людьми делать? On les appelait les hérétiques. On dit hérétiques? Hérétiques. Их назвали еретиками. Ou les колдунами. Les sorciers, on les brûlait. Либо ведьмами их обзывали и сжигали. C'est une histoire triste, mais c'était comme ça. Это грустная история, но такова правда. Aussi les versions de l'évangile qui contenaient la vérité faisaient les parties de grands feux qui étaient brûlés. Все остальные Евангелия, в которых еще сохранилась истина, целыми горами сжигались. Et les livres qui sortaient de standard, on les appelait des apocryphes. А книги, выходившие из-под стандарта принятого, их называли апокрифами. Au départ, ce mot apocryphe signifiait quelque chose de sacré. Поначалу это слово апокриф обозначало что-то святое. Ça signifiait quelque chose de sacré ou caché. Это обозначало что-то святое и спрятанное. Et pourquoi l'Église officielle a commencé à appliquer ce terme sur ses écrits? Почему церковь хотела применить этот термин к чему-то спрятанному, тайному? Pour dire qu'en fait c'est un savoir qui est très difficile à comprendre. Il faut donner seulement aux gens qui sont bien dedans, qui peuvent comprendre, etc. Et c'est pas à la portée de tout le monde. Потому что считалось, что это знание должно даваться только тем, кто уже хорошо углубился в изучение подобного предмета и так далее. То есть не всем это было доступно. Mais en réalité, ils ont vraiment commencé à ramasser tous ces écrits. Но на самом деле они начали просто собирать в кучу все эти писания, сохранившиеся. Après, quand il n'y en avait plus dans la circulation, dès qu'il y avait quelqu'un qui en sortait ou parlait, on disait que c'est pas authentique. И когда появлялось снова так подобное писание, они заявляли о том, что это было что-то не авторитетное. Donc en fait, comme ça, les 18 ans de Jésus-Christ étaient perdus. И так 18 лет Христа из жизни Христа были потеряны. Et ce qui est intéressant, ceux qui lisent, ils ne se posent jamais la question. Jésus-Christ était né, on l'appelait Emmanuel. И никто не задается вопросом о том, что Христос, когда тут родился, его называли Эммануэлем. Et du coup, il a 12 ans, paf, il devient 30 ans et il s'appelle Jésus. И так он доживает до 12 лет, и с каким-то волшебным образом ему становится 30, и зовут его уже Христос. Mais personne ne dit, mais pourquoi et comment? Qu'est-ce qui s'est passé? Но никто не спрашивает, почему, что произошло. Donc, en effet, il y a plusieurs choses qui prouvent que Jésus-Christ a eu cette culture védique dans son enseignement. И на самом деле очень много доказательств тому, что Иисус Христос получил это ведическое образование. Ainsi qu'il a reçu la culture de rasa qu'il a transmis à ses disciples. А также он узнал о культуре рас, которую он передал своим ученикам. Par la suite,
par la suite, les premiers chrétiens qui suivaient vraiment d'une façon orthodoxe, suivaient la parole de Christ, И в дальнейшем первые христиане, которые действительно следовали знаниям и указаниям Христа, c'était une vraie orthodoxie. C'est pas l'orthodoxie qui a été créée plus tard. настоящее истинное православие, которое не было трансформировано в Donc, дальнейшем. petit à petit, ils rentraient en fait dans la méditation profonde Постепенно погружались в глубокую медитацию, où rasa se manifestait en eux. в которой раса проявлялась в них. Et jusqu'au fin deuxième siècle, en effet, parler de rasa avec ses frères ou sœurs en Dieu, c'était pas interdit, on pouvait le faire. И включительно до второго века говорить о расах и о вкусах со своими братьями и сестрами по Богу, это было совершенно не запрещено и приветствуемо. Mais après 3e siècle, en 3e siècle et après, c'est devenu très difficile parce que pour cela, on risquait d'être brûlé sur le feu. Но после третьего века это уже становилось очень опасным, за это могли сжечь на костре. Voilà pourquoi l'ermitage est devenu très populaire après 3e siècle. L'ermitage? L'ermitage, отшельничество. Отшельничество. Вот почему отшельничество стало таким популярным после третьего века. En fait, ceux qui sentaient que leurs sentiments ne vont plus avec les sentiments de l'Église, ils s'éloignaient dans les montagnes, dans la forêt, etc. И потому что те, кто чувствовали, что их чувства больше не соответствуют настроениям церкви, удалялись в горы, в одиночество. Il y a les saints chrétiens qui ont marqué leur prière en fait sur la feuille. Saint? Святые, христианские я святые. думала, что... И святые, которые... Христианские святые. Христианские святые, которые записали свои молитвы, задокументировали их. Et on voit que leur relation avec Shri Krishna est remplie de rasa. И в этих молитвах видно, как их отношения со Шри Кришной наполнены расами. Par exemple, on avait un autre saint, Grégoire de Narek. К примеру, был такой святой, которого звали Григорий Нарек. Grigor Narekatsi. Григорий Нарек. 11e siècle 10e. 10e, 11e. 10, 11. 10-11 века. Et quand on lit ses écrits, on voit qu'en effet, il montre un rasa assez intéressant qui a beaucoup d'éléments de Sakyarasa, de l'amour amical. И когда читая его записи, можно наблюдать много элементов от саки расы, то есть дружеской любви. C'est incroyable. Par exemple, il peut se plaindre, il dit mais qu'est-ce que tu fais? Regarde ce que tu fais. К примеру, он может даже возмущаться, смотри, что ты делаешь, что ты натворил. C'est seulement les amis peuvent en fait avoir un échange de ce genre. Потому что только друзья могут обмениваться подобными чувствами и фразами. Mais il y avait aussi des chrétiens qui étaient dans le corps masculin, mais ils sentaient l'amour conjugal avec Krishna. Но были также и христиане, которые испытывали супружеские чувства к Шри Кришне. Et en effet, ils ont fait une sorte d'ordre religieux des Christov University, mais fiancés du Christ. Ils ont établi и они организовали общество христовых невест. En fait, c'est toujours comme ça. Il y a un saint qui
a ses propres sentiments, il est très unique, et du coup les autres aiment beaucoup ça, ils sont pas comme ça, mais ils collent sur ça, ils créent une religion dessus, ils continuent à pratiquer, mais ils n'ont pas les mêmes sentiments. Это такое можно довольно часто наблюдать, как у одного святого появляются какие-то чувства, какая-то раса начинает преобладать, и остальные, наблюдая за этим, вдохновляются, но даже при условии, что у них не обязательно такая же раса, они начинают это развивать и могут даже развить из этого целую религию. Comment se passe qu'une personne peut avoir des sentiments conjugaux et ignorer le corps physique qu'il a en ce moment? Как такое возможно, что тот, кто погружается в расу, да? Расу, он, супружескую расу, может полностью превзойти понятие физического тела, возвыситься. Donc, il doit dépasser l'idée d'identification avec ce corps. Он должен возвыситься над понятием идентификации с этим телом. Pour comprendre cela, je vais vous juste donner en fait une idée clé qui va vous ouvrir ce phénomène. Для того, чтобы понять ключевую идею, которая поможет раскрыть этот феномен. Par exemple, nos désirs, en fait, nos désirs que nous avons sont liés avec l'identification de ce corps. К примеру, желания, которые sуществуют в нас, связаны с нашим отождествлением с этим телом. Par exemple, je ne peux pas, dès que j'ai un peu faim, je ne peux pas avoir un désir becqueter les vers de terre. К примеру, когда у меня возникает чувство голода, я же не пойду клевать, это желание клевать червяков. Pourquoi? Parce que je ne m'identifie pas avec le corps d'un oiseau. Потому что я себя не идентифицирую с телом птицы. Si vous analysez bien, vous allez voir qu'en fait, chaque notre désir est lié avec l'identification de ce corps. Если хорошо проанализировать, вы увидите, что каждое желание, рождающееся в нас, связано с идентификацией нашего тела. Okay. Par exemple, un chien n'a pas de désir à avoir un compte en banque. К примеру, у собаки не появится желание завести счет в банке. Pourquoi? От чего? Parce qu'il ne s'identifie pas avec quelqu'un qui peut avoir de l'argent, etc., etc. Потому что он не идентифицирует себя с кем-то, кому необходимы деньги и все остальное. Mais il peut avoir un désir d'une petite cachette où il peut mettre un peu de nourriture pour que personne ne voit. Но у него может быть желание вырыть где-нибудь яму и что-нибудь туда отложить. L'identification avec ce corps crée ce type de désir. И идентификация с этим телом создает подобные желания. Okay. Mais imaginez que l'objet de désir n'est pas matériel. Но представьте, что объект наших желаний нематериален. Krishna. Кришна. Donc automatiquement, on ne peut pas être lié avec Krishna avec ce corps-là. Автоматически мы не сможем связаться, быть привязанным к Кришне через это тело. Donc c'est pas ce corps-là qui va nous lier avec Krishna. И не это тело нас не свяжет с ним. C'est le sentiment qui va, c'est un sentiment d'amour qui va nous lier à Krishna. И именно чувство любви свяжет нас с ним. Et ce type de sentiment peut créer un autre corps qui nous lie à Shri Krishna, même si on continue à vivre dans ce corps.
И вид этого чувства, испытываемого к Кришне, может создать тело, которое будет соответствовать этому чувству, даже если мы будем продолжать находиться в этом теле. Donc en effet, chaque fois quand il s'agit d'une relation avec Sri Krishna, c'est ce corps-là qui va agir et pas celui-là. И каждый раз, когда будет заходить речь об отношениях с Кришной, вот это созданное новое тело, будет задействовано оно, а не вот это грубое, в котором я нахожусь. Ce corps grossier, il va juste suivre. И это грубое тело просто будет следовать за этим настроением. Comme mes vêtements me suivent là où je vais. Как моя одежда следует за мной, куда я иду. Okay. Par exemple, il y avait des grands dévots qui étaient des gopis, des jeunes bergères, des jeunes bergères. Например, были такие великие преданные, которые воспринимали себя как гопи, молодые пастушки. Были гопи. Mais ils sont venus dans ce monde dans la forme masculine. Но пришли они в этот мир в мужских телах. Mais ils n'avaient pas de désir d'un homme. Но желаний мужских в них не было. Bon, je vais chercher une femme, etc. Отправиться на поиски женщин. Pourquoi? Parce que ils vivaient dans le corps de femme qui était habillé d'un corps masculin. Почему? Потому что они жили в женском теле, которое было, можно сказать, одето в мужское тело. C'est comme par exemple, Sophia va mettre les vêtements d'un homme. Как если женщина оденет мужскую одежду. Elle va de toute façon agir selon sa propre nature. Но действовать она будет по собственной природе все равно. Hein? Pareil en fait, quand le rasa a déjà établi, on agit en fait dans nos prières, dans notre service dévotionnel, on agit avec ce corps spirituel. И также и во всех дальнейших молитвах и действиях в преданном служении. Когда раса уже установлена, да. То есть преданные, действуя в своих молитвах или в преданном служении, пользуются и действуют в этом новом созданном теле. Не в духовном теле. Okay. Donc comme cela, en fait, il ne s'identifie plus avec ce corps, il n'y a plus de désir. И таким образом он больше не идентифицирует себя, не отождествляет себя с этим грубым телом и его желаниями. C'est juste un vêtement. Он служит как одежда теперь. Qui peut-être ne correspond pas avec la taille, avec la forme, avec la couleur. Одежда, которая уже больше не соответствует своей форме, цветам и так далее. Mais le mental n'est plus fixé sur le vêtement. Но ум больше не сосредоточен на этой одежде. En fait, c'est comme ça, ça se passe. Вот как это происходит. Donc en fait, dans tout ça, le plus important, c'est le sentiment avec lequel on est lié à Krishna. Итак, во всем этом самое главное — это чувство, которое нас связывает со Шри Кришной. Я сейчас нашла такую связь, и вы мне, пожалуйста, скажите, я правильно нашла эту связь или нет. Вот я читала, что в духовном, то есть служение — это женский аспект. И служение Кришне, когда мужчина служит Кришне, он приобретает женский аспект. Хотя он, то есть, находится, может находиться в семье, и вот именно служа, он имеет женский аспект. Я понял, о чем речь идет. Je viens de trouver un lien avec quelque chose que j'ai lu, comme quoi un homme, quand il fait le service dévotionnel, il commence à prendre l'aspect féminin
par rapport à Krishna, dans sa relation avec Krishna, même s'il continue à vivre dans une famille et agir en tant qu'un homme, ici dans le monde matériel, mais voilà cet aspect de ce rôle de femme commence à se développer. En effet, la même tattva, la même substance peut prendre différentes formes. На самом деле одна и та же субстанция, то есть одно и то же явление может принять разные формы. Par exemple, la terre. К примеру, земля. La terre peut prendre la forme d'une vallée tout lisse. Земля может принять форму долины, гладкой. La même substance, la terre, peut aussi prendre la forme de montagne. А также земля может быть и горами. La nature est la même, mais les formes sont différentes. Природа одна и та же, но формы разные. Nous avons les formes féminines et masculines. У нас есть мужские и женские формы. Mais la nature est la même, elle s'appelle Stri. Но природа всегда одна и та же, называется она стри. Stri veut dire c'est celui qui fait plaisir. Стри означает тот, кто доставляет удовольствие. Да. Ou autrement dit, on appelle aussi la nature féminine. Или другими словами, женская природа. Elle se manifeste pleinement quand à côté vous avez la nature Purusha. И проявляет она себя в полной мере, когда рядом с ней есть Пуруша, La nature masculine. Мужская природа. Purusha veut dire beaucoup de choses, mais dans notre cas, veut dire le jouisseur. Пуруша означает множество понятий, имеет в себе, но в нашем случае это наслаждающийся. Ou principe masculin. Или мужской принцип. Ok? Начало. Начало. Мужское начало. Ok? Мужское начало. Donc, par rapport à Shri Krishna, tout le monde manifeste cette nature stri. По отношению к Шри Кришне все абсолютно проявляют свою природу стри. Dès que l'être vivant oublie Krishna, elle se prend pour Purusha. Как только живое существо забывает Шри Кришну, он начинает действовать как Пуруша. Par exemple, dans le monde matériel, dès qu'on oublie Krishna, on pense que c'est moi le jouisseur. И в материальном мире, забывая Кришну, мы думаем, что я наслаждающийся. Et notre véritable nature, stri, ou aussi on appelle prakriti, И наша истинная природа стри, или по-другому пракрити, ne se manifeste pas. больше не проявляет себя. Et nous restons insatisfaits. И мы остаемся неудовлетворенными. Et on cherche toujours, en effet, un Purusha. И мы всегда продолжаем искать Пурушу. Dans les 6 d'Astayanya. Excellence. Dans les 6 excellences de Shri Krishna. В 6 достояниях Шри Кришны. Dans 6 opulences. Opulence, Dans ouais. 6 opulences de Shri Krishna. Par exemple, nous cherchons la richesse comme Purusha. Мы ищем богатство как Пуруша. Et là, quand il y a la richesse, on manifeste notre nature stri, nature féminine. И в этот момент, когда появляется Пуруша, мы проявляем свою природу стри. Появляется richesse, ну? Bhagavata. Богатство. En fait, ce qui se passe, tout de suite, on commence à servir. On commence à gagner de l'argent, emmener dans un même endroit et accumuler. И то есть, когда появляется это богатство, мы начинаем сразу же ему служить, накапливать деньги, складывать в одно место все это. Tout de suite, on prend la position d'un serviteur, celui qui donne. Сразу мы занимаем место слуги, тот, кто дает. Quand il y a l'intelligence de Krishna qui se manifeste, donc tout de suite on prend la position de stri, on commence à accumuler le savoir et mettre au service de l'intelligence. И когда разум Кришны проявляет себя,
мы сразу начинаем накапливать знания и служить этим знаниям. On ne peut pas autrement. По-другому мы не можем. C'est notre vraie nature. Такова наша истинная природа. Si on connaît Krishna, on le fait d'une façon consciente. Si on ne connaît pas Krishna, on va de toute façon servir, mais d'une façon inconsciente. Если мы знаем Кришну, то мы будем служить Ему осознанно. Если не знаем о Нем, то мы будем продолжать делать то же самое, но неосознанно. Mais ce qui concerne les formes, féminines ou masculines, c'est en fait la manifestation de même nature, mais de différentes formes. Что касается проявления мужской и женской формах, это одна и та же природа, в основе одна и та же природа, но проявляющая себя в разных формах. Pourquoi ça se manifeste comme ça? Parce que les formes se créent pour le divertissement. Почему так проявляют себя? Потому что эти формы созданы для игры. Il y a certains divertissements où les joueurs doivent avoir la même apparence que chez Krishna. Есть определенные игры, в которые и участвующие должны игроки, да, они должны принимать такой же внешний вид, как и Кришна. Mais il y a des divertissements où les joueurs doivent avoir une autre apparence que chez Krishna. Есть такие игры, в которые и участвующие игроки должны принимать отличную форму от Кришны. Voilà pourquoi, en effet, dans le monde spirituel, toutes les formes sont, comment on peut dire ça en français, palnapravni. Plein droit. Plein droit, oui. Il existe ce mot, plein droit. Que tout le monde a le même droit sur... Égalité. Égal. Hein? Non. Mais vous avez compris de quoi je parle. Par exemple, la pierre, la poussière, l'eau, le nuage, etc. То есть, ну, каждый участвующий, будь то камень, вода или пыль, все являются полноправными участниками. C'est pas comme ça. Si je suis pas dans le corps d'une femme, je suis dans un corps d'une pierre, je peux pas en fait pleinement m'exprimer ou avoir une relation avec Krishna en plein désir que j'ai. Не так, чтобы если я камень и в теле камня и я не женщина, то я не смогу проявить в полной мере те чувства и те отношения, которые я испытываю к Кришне. Ok, Hare Krishna. Je suis désolé qu'on ne peut plus continuer parce qu'il est 9h dépassé. Mais dimanche prochain, si vous avez encore des questions, on parlera. Et aussi, nous avons dit que dimanche prochain, on va parler aussi un peu de Jésus-Christ parce que c'est le 24. Donc, voilà. Okay. В следующее воскресенье мы продолжим, и в частности поговорим о Иисусе Христе, потому что это будет Рождество. Okay. Donc on fera pas une version. Si. On fera les deux. On va les marier. Srimad Bhagavatam ki jai. Srila Prabhupada ki jai. Toute gloire aux dévots assemblés. Hare Krishna aux assemblées. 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 Hare Krishna aux assemblées.